Всем привет! Пожалуйста, не забывайте подписываться на мой канал Фонтик Ронтик. На этом канале будут выходить всякие сериалы с игрушками или же сериалы с реальными людьми. Но такие сериалы будут очень выходить редко, так что пока что на моем канале будут выходить всякие различные страшилки. Ну что ж, всем привет и всем удачи! Удачи вам и приятного вам просмотра! Эта история произошла со мной очень давно. Было мне 10 лет. Я помню, как родители уехали в гости. Кому именно, я не знал. Во дворе было 10 часов ночи. Мама сказала мне ложиться в 10. Я позвонил маме и пожелал спокойной ночи. А сам я не ложился. Мне было страшно спать в темноте. Да и одному. Я решил включить телевизор и посмотреть хоть какой-нибудь страшный фильм. Резко свет выключили. Я, конечно, не испугался, но мурашки по коже были все равно. Вдруг я услышал странный стук в дверь. Я, конечно, испугался и решил подойти. Я приоткрыл дверь, но там никого не было. Я, конечно, испугался. Но спустя некоторое время я подумал, кто-нибудь может прикалываться. Не может быть такого, чтобы кто-то постучался, и его нет. Точно кто-то постучался и просто убежал. Наверное, какой-нибудь пранк или прикол. Свет резко включили. Дом я замкнул и решил лечь спать. Посуду я свет выключил, кроме своей комнаты. Я лег спать. Свет я не выключал в своей комнате. Но вдруг... Я даже не хочу этого говорить, но придется. Когда я спал, свет резко отключили. Я встал, включил свет, и он включился. Когда я лег спать, он опять выключился. Будто кто-то включал и выключал мне свет. Но кто это может быть? Призрак? Да, я знаю, призраков не существует. Но в этот момент мне стало очень сильно страшно. Вдруг он опять постучался. Или же она. Да какая разница? Главное, этот человек снова постучался в дверь. Я тихонько подошел к двери, посмотрел в глазок. Никого. Когда я смотрел в глазок, этот стук все еще продолжался. Я не мог понять, кто это может быть. Там же никого нету. Может, маленький мальчик? Я его просто в глазке не вижу. Я спросил, кто там? Мне ничего не ответили. Вот тут мне стало реально страшно, потому что стуки все еще продолжались. Я пошел звонить маме. Взял трубку и попробовал набрать маму. Когда я набирал маму, я понял, что свет реально отключили. Я не могу ни маме позвонить, ни свет включить, ведь свет просто вырубили. А телефона у меня простого нету. У нас только домашний. А он у нас работает только через электричество. Мне стало не по шутке страшно. И я в этот момент даже стал заикаться. То свет вырубают, то я включаю свет, а его просто включают. То стук, а хотя там за дверью никого. Мам, приди, пожалуйста. Мам, пап, где вы? Такие были мысли у меня. Мне было очень страшно. Я не хотел думать о стуке в двери. Но эти стуки не прекращались. Пришлось что-то делать. Я открыл двери. Крикнул. Кто там? Никого не было. Я снова закрыл двери. Но вдруг... Когда я сделал всего лишь один шаг, стуки стали такими, что даже представить себе не мог, кто там может быть. Стук был просто невероятным. Будто полицейские или же ФСБ стучатся человеку, который убил миллиарды людей. Такие какие-то странные мысли были у меня. Но эти стуки были очень жуткими. Целый час я прятался в кровати, а звуки все еще продолжались.
Мне, конечно, стало уже не совсем страшно, потому что, ну, уже целый час с половиной происходят какие-то звуки. Кто-то стучится, стучится, стучится. Я подумал, о, скоро мама с папой вернутся и узнают, кто там стучался. Стуки резко прекратились. Неужели, подумал я, наконец-то можно спокойно заснуть. Никаких стуков. Но вдруг я понял то, что двери сами по себе открываются. Вы, ребята, даже представить себе не можете, до чего мне это было страшно. Что... Да, видите, ребята, я даже заикаюсь. Вы бы знали, до скольки это страшно. Вы бы знали, мне 10 лет, дома темно, родителей нет. И кто-то стучался целый час. И кто-то открыл двери. Свет включили. Я подумал, может, это родители? Я открыл двери своей комнаты. Да, я знаю, я уже из-за этого даже, ошибаюсь. Говорю неправильно слова. Но поверьте, если бы вы были на моем месте, вы бы точно испугались до этого. Я открыл двери своей комнаты. Взглянул. Никого. Но двери все еще были открыты. Свет резко вырубили. Вы бы знали, как мне стало страшно, когда я почувствовал, что до моей спины кто-то дотрагивается. Я повернулся, но ничего не увидел. Но почувствовал, что впереди меня будто кто-то дышит. Вот тут и я уже заорал. Я открыл глаза, рассмотрелся. На улице было светло, время было 7 часов утра. И только сейчас я понял, что это был всего лишь сон. Вот такая, ребятушки, была со мной история. Да, я знаю, это всего лишь сон, но сон был очень сильно пугающим. После этого сна мне даже было страшно ложиться спать по ночам. Если вам понравилась история, то, пожалуйста, поддержите меня лайком, поставьте лайк. И не забывайте, не верьте снам. Всем пока и всем до свидания.